Так, изделие нужно вывязать на нужную высоту. Это мы сейчас провязываем для пройм, для рукавов. Так, довязала я 20 сантиметров. От проймы 20 сантиметров у меня вышло. Может быть 21 сантиметр у меня от проймы. Сейчас будем провязывать горловину. Горловина у меня будет лодочкой, поэтому я отделила посередине 35 петель, по бокам одинаковое количество. Значит, серединка будет 35 петель, это будет горловина. Я выделила маркером, и сейчас будем провязывать горловину и закрывать петли. Я сейчас выполню небольшое углубление по горловине, чтобы горловина не была прямой, а была так полукругом, лодочкой. Значит, вяжем вместе. Вяжем лицевыми до маркера. Довязали до маркера. Затем вяжем 3 лицевые петли после маркера. Будем делать углубление. Провязываем 1, 2, 3. После маркера провязали 3 петли. Затем разворачиваю вязание. У меня изнаночные петли. Поняли вы, да? Я провязала только 3 петли лицевыми, развернула. Теперь у меня изнаночные петли. И будем вязать укороченный ряд немецким способом. Нить перед работой. Первую петлю снимаю. Затем делаю вот такой трюк, смотрите. Нить тяну за спицу. И у меня на спице остается, получается, 2 петли. Это нужно сделать такой прием для того, чтобы углубление у нас было плавным. Поняли, да? Еще раз показываю. Вот одна петля. Нить перед работой сняли и накинули сверху нить и потянули. Вышло у меня вот 2 петли. И дальше вяжем все петли изнаночные до конца ряда. Маркер наш перекидываем. И вяжем до конца ряда все изнаночные петли. Так, готово. Смотрим. Вот так это выглядит. Вот видите, вот так это выглядит. И теперь мы вяжем все лицевые до вот этого маркера, до выделенной горловины. До вот сюда вяжем лицевыми.
до маркера лицевыми вяжем. Так, довязали мы до маркера. Затем нам нужно отставить длинную нить для плечевого шва. Ну, где-то вот так я отрезаю. Вот такая нитка. Это у нас для плечевого шва. Затем нужно перенести все вот эти вот петли, которые мы провязали, и петли с горловины до вот этих 3 ниток с другой части. То есть мы эту часть мы оставляем, а вот эти 1, 2, 3 отсчитали с этой стороны уже горловины, и все петли переносим на нить. Сейчас эта сторона нам пока не нужна, так как мы уже углубление здесь сделали. Сейчас будем делать то же самое, но уже с этой стороны. Переносим петли, которые мы провязали, на ниточку. Можно сначала перенести на спицу одну, а потом с нее уже перебрасывать. Ну, я уже сделаю так, чтобы видно было, откуда мы перенесли. Получается, правая часть, которую мы провязали, мы это все снимаем. И снимаем до левой части, оставляя 3 петли горловины. Все остальное на нить перебрасываем. Один, два, три. Это горловина я оставила, и плечо, и горловина. 3 петли. С ними будем дальше работать. Все остальные я перенесла на нить. Нам пока они не нужны. Будем работать с этой частью. Эту сторону мы делаем точно так же, как провязали с этой стороны. Эти 3 ряда делаем точно так же. Берем ниточку и вводим в работу. Оставляем немножко, чтобы нам, ну, на всякий случай, вдруг что-то надо будет спрятать, немножко оставляем. И провязываем все петли дальше лицевыми.
до конца ряда. Маркер я спустила ниже, чтобы на петле не мешался. Я спустила ниже, это ориентир. До конца ряда провязываем лицевыми. Кромочная. Затем разворачиваем изделие. Дальше изнаночный ряд второй. Вяжем изнаночные петли. Первую сняли и вяжем до маркера. И дальше смотрите, остается у меня до маркера 1 петля, а остальные у меня 3 изнаночные, это та горловина. Что мы делаем? Все петли я вязала изнаночные, последнюю петлю я провязываю лицевой петлей. Дальше у меня идет маркер и горловина. Затем разворачиваю вязание. Развернула. Дальше смотрите, нить перед работой у меня. Эту петлю я снимаю и тяну вот так вот назад ее. И у меня получается опять 2 петли, так как мы делали с правой частью. Это у нас точка разворота. И дальше все петли вяжу лицевыми до конца ряда. Все петли лицевые до конца ряда. В конце кромочная, изнаночная и разворачиваем изделие. Следующий ряд изнаночные все. Все. Это мы закончили 3 ряда вязать. Теперь мы также оставляем ниточку для плечевого шва. Отрезаем. Теперь все эти петли также нам необходимо перенести на дополнительную нить. Берем ниточку с иголочкой и просто переносим петли. Проделываем все то же самое, что и с правой частью. Все петли у нас на ниточке. И будем вязать заднюю часть точно так же, как и перед. То есть 20 сантиметров вверх. Вот эту часть мы будем вязать точно так же.